Бабуль, ты хорошо английский знаешь? Йо-йо-йо. Ну, Бабуль, ты английский хорошо знаешь? yes. Да. Ба, ты по-английски умеешь читать? Читать я не умею. Но помнишь, учил его? Ну, учила, да. Пару слов нужно будет прочитать. Читай вслух. Кукумбер. Килян. МБПП. Такие нету слов. Бетот. Блуэт. Лит энгри. Энгри какой-то там. Пись-пись.